какая у вас власть на сегодняшний день? А какой предмет? Вы задаете мне такой несвоевременный вопрос. Ходять слухи, що будь-то власть перемениться. Что там моя гапуся летит? Никифор, пойдем скорее к Трындычихе. Трындычиха, когда в сердцах такое наговорить может, потому что... Не спеши, потому как непонятно. Понятно? Вот так всегда, и слова сказать не даст. Никифор, меня беззащитную обижают? Да что тут разбираться? Я ей дала качественную нефть, черную, блестящую, а она мне что, низкооктановый бензин? И где же здесь справедливость? Неправда, Никифор. Сам посмотри, ну, качественный. Ты ж профсоюз, ты меня защищать должен. Женщина я, аль не женщина? Не разобрал. У нас на заводе правком настоящий. Следит он за тем, что было нам счастье. Его увидала, и сразу я влюбилась. Активисткой стала. Он просто Брюс, он супергерой. Он детский сад настроит, за класс трудовой он носом землю роет. Я не знаю, что мне делать с этой бедою. Покорил меня мужчина с лысой головою. Ах, какой активный вес, он в правкоме первый. Ой, девчонки, не могу, дают мои нервы. Стой! Стой, говорю! Стрелять буду! Ты мне говоришь? Давай ключи от кабинета, где профсоюзные взносы лежат, а то вдрызг! Эйн, цвин! Так бы сразу и сказал. Отдавай ключи, а то убью. Не убьешь, потому как оно у меня не заряжено. Это же учение. Я террорист, тебя в заложники взял. Ох, и ловкий же ты парень. Ты кто такой? Василий Иванович, артиллерист, трубка 15, прицел 120, батарея, огонь! Бац-бац и мимо. Пойдешь ко мне в зам? А у зама много работы? Много. Не, мне бы такой работы, где поменьше работы. Начальником могу. А цехом командовать сможешь? Цехом смогу. А подразделением сможешь? А чего? Смогу. А вот целым заводом, Василий Иванович, сможешь? Заводом и заводом смогу. Опять власть переменилась. Интересуюсь, Карпина Драмидонтовна, у вас бывает мигрень? Ой, никого у нас не бывает. Одна только скука. Заявляю, совершенно официально, скуки больше не будет. Мы ее бац-бац и мимо. Слеты будут, соревнования, конкурсы мастерства. В общем, реформы. А КПК плясать будем? Не будем. Это сейчас не модно. В Европе сейчас модно форменное безобразие. Тут нефть называется. Эй, композитор, а сделай нам так, чтобы душа сначала развернулась, а потом обратно свернулась. Тут мы завод построим, тут будет нефть. Построим плот, качаем нефть. В Пермском крае круче пноса, больше нет завода. На Урале круче пноса, больше нет завода. Тут работаем все дружно, даже в непогоду. Отдыхаем тоже вместе, слава же заводу. Тут будет нефть, тут будет пнос. Тут будет пнос стоять годами. Построим пнос, утром все в нос. Построим пнос, все выше нос. Построим пнос, утром все в нос. Все выше нос. Поем про пнос. Еще это вы сразу такой влюбленный. Нет, ну нравится мне здешний режим.
Слушай, иди к нам на завод. Я тебе устрою протеже. У нас работники форменные звери. Ну, типа меня. Вот смотри. Талоны на молоко – это мне. Бесплатная рабочая форма – это снова мне. Путевки в профилактории – это опять мне. Он не работает. И главное, все время находимся на пороге грандиозного шухера. То Новый год, то опять власть переменится. С нами не соскучишься. За нами будущее! Мир не прост, совсем не прост. Нигде не скрыто буря гроз. Но есть на свете мои друзья. Мы на взлете, большая семья. В этой семье нет горя и бед. В этой семье только солнечный свет. Не страшен холод, не страшен зной. Если со мной, друзья все со мной. Всем желаем счастья, добра. Пусть не будет горя и зла. Пусть здесь только дружба живет. Будем идти лишь вперед. Всем желаем счастья, добра. Пусть не будет горя и зла. Пусть здесь только дружба живет. Будем идти мы лишь только вперед. Будем идти мы лишь только вперед. Команда «Пульт управления». Действительно, за ними, за вами, за нами, с вами будущее. Давайте будем идти только вперед. Аплодисменты. А сейчас, дорогие друзья, здесь, на этой сценической площадке, будет команда «Пионеры». Готовится команда «Жилки». Давайте еще раз поаплодируем всем командам. Честно говоря, вот смотришь на выступление команд,